Сильнее всего, лучшее дело и утешился. Сильнее всего. Очень красивый вопрос. Рассчитываю, что будет очень красивый ответ. В одной из своих проповедей Мухаммед учил: Аллах говорил ангелам: крепкие горы, но железо крепче гор. Огонь сильнее железа, вода сильнее огня, ветер сильнее воды. А что сильнее ветра? Я предполагаю, что вера в единого Бога. Вера – это прекрасно совершенно, но здесь требуется точная цитата, поэтому со вторым штрафным очком вы, милостивый государь, переходите в следующий этап. Благо, это зеленая дорожка. Кто поможет? Карима Федорова, город Нижневартовск, Тюменская область. Это милостыня Садака. Она сильнее. Золотко, сама милостыня? Тот, который дает. Тот, который дает. О чем знают, о чем знают или не знают руки? Поднятые. Читаю правильный ответ, а вы решаете. Добрый человек, подающий милостыню, если он скрывает от левой руки то, что подает правой, Да. тогда он сильнее всего и всех. Так говорит легенда. Никто не сказал. Она хотя бы сказала милостыню. Да. Ваша честь, решайте, пожалуйста, что вы даете, орден или медаль. Учитывая, что вопрос был сложный, часть правильного ответа была сказана, с руками не получилось, поэтому мы предлагаем дать ей еще одну медаль. Ваша честь, а по нашим правилам, 2 медали, одна Это уже у нее орден. есть. Это орден, Да. так что, если, Пожалуйста. прекрасная госпожа, вы не возражаете, вы сдаете медали, получаете орден. И у вас сколько становится орденов? 2. 2. Да хранит вас Аллах.